Agitation. Вот уже более 300 лет борется чеченский народ за свою честь, свободу и независимость против этого двуглавого орла, против московского Кремля, который давно стал символом угрозы чеченскому народу. Именно под этим гербом шли российские солдаты на Чечню, поднимая на штыки грудных детей. Именно из московского Кремля вначале цари, затем большевистские лидеры, а теперь ельциновские демократы отдавали и отдают приказы на уничтожение чеченской нации. Москва, Кремль. А это Кремлевский Временный Совет. Именно так назвал чеченский народ изобретенное кремлевскими стратегами чудовище под именем Временный Совет. Вглядитесь в эти лица, вглядитесь внимательнее, словно полусонные зомби, которыми управляют из Кремля. Придет время, и их дети с горящим стыдом отдадут полжизни, чтобы стереть с этих видеокадров лица своих отцов. Но память чеченского народа запечатлеет эти лица навсегда. 6 сентября чеченская нация будет отмечать 3-ю годовщину восстановления своей государственной независимости. Кремлевский Временный Совет пошел на последний штурм. Маски со всех сброшены. В открытую, никого не стесняясь, Кремлевский Совет делает ставку на российские штыки и российские деньги. Одних пытаются запугать, других подкупить. Но, похоже, больше пытаются запугать. Обманутые парни играют в войну против собственного народа. Россия подбрасывает оружие и деньги. Цель – создать в Чечне ситуацию безвластия, как это было в Ингушетии. Обвешанные оружием и раскатывая на БТРах, они думают, что Москва хочет их прихода к власти. На самом деле это далеко не так. Москве нужно организовать хаос и беспорядки в Чечне, лишить чеченцев политического центра, а потом поодиночке разгромить. Кремлевский Временный Совет должен сыграть роль детонатора, который даст толчок этим беспорядкам. Эти парни и не подозревают, что для них готовят те, кто помогает им деньгами и оружием. Когда они выполнят свою работу, они подлежат такому же уничтожению, как и весь остальной чеченский народ. Кто-то борется за власть, используя всех и все. Кто-то озабочен чувством мести, забыв, что продает интересы собственного народа. Неужели эмоции и амбиции могут настолько ослепить человека, что он теряет элементарное чувство реальности? И как вечное проклятие, российский двуглавый орел в качестве пожизненного клейма на груди. Сколько же спекуляций, лжи и сплетен вокруг Натеречного района, древней земли чеченцев. Сколько воронов и авантюристов пытаются оседлать простых крестьян, которые в поте лица трудятся, зарабатывая себе на хлеб. Забыв чувство стыда и чести народа, забыв, что в их жилах течет чеченская кровь, они пытаются выглядеть бодрыми и респектабельными, быть преданными двуглавому орлу. Но на самом деле эти люди выглядят жалкими и несчастными, потому что они давно прокляты собственным народом. Еще раз посмотрим в их лица, запомним их глаза, что они выражают, что желают. Против кого они заряжают автоматы, почему позволяют двуглавому орлу осквернять священные аяты Корана. Кто это, люди? Послушаем ответы на эти вопросы. Подними руки, да сдайся. Кому? Хоть кому. Какая разница? Итак, чеченскому народу предлагают поднять руки и сдаться. Теперь все ясно. Подготовка идет тщательная. Кремль не скупится, ибо интересы России